Вы мой мальчишка был, боевой, да. Ну, конечно, не хулиган был. Очень хороший был. Он хороший хорошей семье вырос. Да, так, правильно. Хороший хорошей семье. Мать, родители хорошие были, отец, мать. Сестра. И вот они приходили. А Саша приходил. Валера Самченко приходил. Авганец тоже вместе. И Вовин одноклассников. Валера Самченко. И головик, он как Ганя, это там на ними сейчас вот главный еще один парень, не знаю, что Каждый год в этом году, в 14 там не приходили они. Приходили вечером на, это, на 7 ноября, как 7 -го года погиб. Вот. Мы сидели, рассказывали, фотографии смотрели. Саша, я тебе желаю крепкого здоровья, семейного благополучия, всего самого прекрасного в жизни, чтобы мирное небо было над головой. Повернувшись з війни, він бачив своїх однолітків, але дивувався, чомусь вони були набагато молодшими за нього. І хлопці-афганці, в тому числі й він, не були схожими на інших. І тільки самі рідні люди знають, що 26 років після війни, часто вночі, він схоплюється, зривається на ноги, шукаючи свій автомат. Йому часто сниться Афганістан. Його дуже люблять в своїй родині. У нього вся родина авганців. А тепер послухайте сповідь його родини. Будь ласка. Увага на екран. А українське вічнення, якщо чесно, не очі думала, танцюємо і все. Танцуємо для всіх, хто зараз. друг. Мальчик такой замечательный. Радость всей семьи. Ну, что мы ну, себе. Нормальная, спокойная, адекватная. все друг друга уважаем. Семьи. Конечно, со, со всеми забавонами, как во всех семьях. Они без этого. Что я могу сказать про Фестя? это а человек взвешенный. Всегда. Которому можно обратиться за помощью. Который всегда подскажет. При этом причем хорошо подумал, даст это хороший совет, чтобы его представили качественным, чтобы не стану, чтобы они так понадобится, чтобы, в общем, чтобы он мог научить твоих людей еще, потому что я чего-нибудь хорошего, также своего внука. всего самого-самого лучшего. Сашу мы поддерживаем всех начинаниях. Ругается. У нас есть семья в Гарси. Поддержим мы его во всем. Пойдет, пожалуйста. Едем на какие-то выступления, концерты, лекции и так далее. Мы во всем его поддержим. Да, держим кулачки за него. И дочка неоднократно с ним выступала, в певник. Держим крепко. У нас... Мы, Дима, целое друг друга поддержим, как мы с тобой держим за тебя по Ты у нас самый лучший. И в самому лучшему, и, сегодня, и самому красивому. Мы надеемся слово. Большой сюрприз, конечно, для меня это все было. А, честно говоря, сюрпризы это то, что к чему не готов, а не готовым к чему-то не очень люблю быть. Вроде бы недавно мы сидели, уже и год пролетел, и так вот смотрят уже прошлые выступления. Хочу выразить вам огромную благодарность от всех ребят, от всех, кто пришел, от всех, кто не может прийти сегодня, что вы проводите эти мероприятия, привлекаете другие школы, и как бы эта эстафета движется, это хорошая эстафета. И вот, Хотели бы все ребята, афганцы и прошедшие другие, какие-то конфликты. Мы хотели, чтобы эстафета ветеранства на нас бы остановилась, чтобы больше как бы, не, не страдал никто. Потому что война только на картинках, я всегда говорю, хорошо, хорошо, когда мы вот в парадных формах с медалями. На самом деле меда, война это всегда плохо, это всегда боль, это всегда кровь, грязь. Ранее, раненые, к сожалению, тоже потери бывают. И вот, помня прошлый год, когда к нам вдруг стали задавать вопросы неожиданно, то как бы не все ребята сразу могли найти ответы подходящие. И поэтому, так вот тоже анализируя, наверное, поэтому мы и проводим такие встречи, фестивали, потому что иногда нам бывает Легче спеть, чем просто рассказать словами. И, в принципе, на любые вопросы, которые ребята задавали, которые можно задать, можно найти ответы в наших песнях. Ну вот, например, у Игоря спрашивали в том году, а было ли там страшно? А вот у Юрия Шкетуна есть такие слова в песне. Кто сказал, что там не страшно, пусть, пожалуйста, не врет. Жизнь дана всего однажды как и очередь в живот. Видите, как раз мы встречу проводим в такое тяжелое время сейчас. Война не нужна любая, это понятно. Ну, хотя, наверное, когда защищаешь именно свою родину, свои рубежи, то, наверное, ну не скажу, что надо, ну просто деваться некуда. В другой песне, вот видите, сейчас каждый день передают по телевизору там погибшие, раненые. Плохо в этом, что я так сам по себе смотрю, что мы привыкаем, мы постепенно привыкаем, что постоянно кто-то погибает. То 10, то 15, то 20, то больше, то меньше. Это уже как бы становится нормальные, эти военные сводки. У Вячеслава Куприенко есть такие слова, всего лишь один вдруг окажется много, когда это именно ты. И вот мы приходили, молодые 20-летние ветераны, нам задавали вопросы. Наверное, хотели какие-то секреты услышать, какие мы герои, какие мы боевики. На самом деле мы были простые парни, только закончившие школу. Никто из нас не был какой-то супер-пупер. И вот одна из песен «Афганистан, как это интересно». Ведь там война, я знаю из газет, Сказала девушка, ко мне прижавшись тесно, Какой я мог ей дать ответ. Сказала девушка, ко мне прижавшись тесно, Какой я мог ей дать ответ. И я сказал, что там чуть-чуть стреляют, И что душманный пакосный народ. Бывало так, что в руку попадают. Но чаще в голову или живот Бывало так, что в руку попадали Но чаще в голову или живот Афганистан, чему вас там учили? Спросил отец, наверное, воевать Да что война, скажи, как вас кормили и сколько спали вы, спросила мать, Да что война, каждый как вас кормили, И сколько спали вы, спросила мать. В Афганистане нас всему учили, Учили землю киркой ковырять. Мы ели персик и кока-колу пили И были в общем-то не против и поспали Мы ели персик и кока-колу пили И были в общем-то не против не поспали Афганистан, как это романтично И женщины там ходят в паранже Сказал мне друг за стопкой у столичной Мы с ним по третьей наливе уже Сказал мне друг за стопкою столичной, Мы с ним по третьей налили уже. Афганистан, о Господи помилуй, Запричитала бабушка моя, Ведь там полны, полно нечистой силы, Мне говорила в церкви попадья. Ведь там полны, полно нечистой силы, Мне говорила в церкви попадья. Нечистой силой точно там хватает, Я отвечал, и в церкви вам не врут. Бывало так, нас пылью забросает, Что никакие бани не берут. Бывало так, нас пылью забросает, Что никакие бани не берут. Да что, Афган, вот помню в сорок первом Пристал ко мне какой-то гражданин а я молча берег расшатанные нервы, Стоял, молчал и делал умный вид. А я берег расшатанные нервы, Стоял, молчал и делал умный вид. Подумал я, ну что зудив зануда, Я тоже рассказать бы мог тебе, Как страшной силы взрыв контактной мины Разносит прах, как и от БМП. Как страшной силы взрыв контактной бины Разносит прах, как и от БМП. Афганистан, как это интересно, Ведь там война, я знаю из газет. Сказала девушка, ко мне прижавшись тесно, Какой я мог ей дать ответ. Сказала девушка, ко мне прижавшись тесно, Какой я мог ей дать ответ. Конечно же, во все те минуты Мы помнили о тех, кто наш дома ждет Мысленно всегда были мы с вами Наши девочки, жены, матери Песня Вячеслава Куприенко «Ждет сына мать» Ждет сына мать и ждет его любимая Пролитых слез, как звезд не сосчита Меж ними тысячи верст до да За это небо он поехал воевать Меж ними тысячи верст до да за это небо он поехал воевать. Конверт солдатский, почта полевая, Несет в родные села, города. Из госпиталя пишет он, родная, Я жив-здоров, а ваши как дела? Из госпиталя пишет он, родная, Я жив здоров, а ваши как дела? Мы ждем тебя, но нервы на пределе, Ведь никому на свете не понять. Чуть стук в окно, как дрожь идет по телу сжимаю горло, чтоб не закричать. Чуть стук в окно, как дрожь идет по делу. Сжимаю горло, чтоб не закричать. А что ответить сыну или дочери? По бледным щекам катится слеза папа наш, когда же он вернется? Упрямо смотрят детские глаза. Где папа наш, когда же он вернется? Упрямо смотрят детские глаза. Ждет сына мать и ждет его любимая. Пролитый Звезд не сосчитать. Между ними тысячи верст до да неба За это небо он поехал воевать. Между ними тысячи верст до да неба За это небо он поехал воевать. Сталим смотрим долго, Долетела да бы только наша почта, Долетела да б только до Кабула, Не нарвалась только бы на духов, Пусть хранит вас Бог и ваши крылья. we